Жилой комплекс Бартон. Закончили механизированную штукатурку. Сейчас штукатурка сохнет, набирает прочность. Здесь, напомню, у нас двухэтажная квартира. Вот эти участки стен мы не штукатурили, потому что здесь будет заливаться монолитный участок. Вот здесь вот угол 90 градусов прямо до самого потолка. Отклонение 0 мм. Максимально высококачественная штукатурка. Вот эти места, где у нас газовые трубы и газовая колонка, здесь все заштукатурено, все в идеалочку. Здесь у нас будет стоять кухня. Все, штукатурка стоит неделю-полторы, сохнет, набирает прочность и можно приступать уже к следующим работам.